Маломобильным и пожилым людям старше 60 лет продолжают помогать добровольцы. Общероссийский народный фронт, Всероссийское общественное движение «Волонтеры-медики» и Ассоциация волонтерских центров открыли штаб Северо-Осетинской медакадемии. Сегодня в здании прошел мастер-класс, где волонтерам подробно рассказали о правилах профилактики. В штабе 120 человек. В дальнейшем планируется создать штаб и в районах республики. Также работает горячая линия. Каждый пожилой человек может позвонить по номеру и рассказать о проблеме и попросить о помощи. Сегодняшний штаб создан на базе медицинской академии, в который вошли общественные организации, это волонтеры-медики, молодежь КОНФ, активисты Народного фронта. Также мы объявили о том, что мобилизацию некоммерческих организаций, и все желающие могут вступить в ряды волонтеров для оказания помощи пожилым людям, а также маломобильным группам населения, которые на время распространения коронавируса решат уйти в режим самоизоляции. И в таком режиме люди не смогут выходить на улицу, и им придется оказывать помощь на дому. И с этой целью создан этот волонтерский штаб, который будет отзываться на те просьбы о помощи, которые будут поступать на номер горячей линии в колл-центре едином, который создал Общероссийский народный фронт. Добровольцы исполняют просьбы на покупку продуктов, лекарств, доставляют необходимые документы, проводят профилактические беседы. В первую очередь о мерах профилактики рассказывают самим волонтерам. Одна из них Зарина Кудзеева, которая вступила в штаб добровольно. Решила вступить в эту группу для того, чтобы помогать людям, доносить до них, как правильно себя вести в разных ситуациях. Мы часто выезжаем на лекции, то есть мы читаем лекции в разных учреждениях. Это бывают школы, институты, какие-то центры и с разными презентациями.